alright, oh man. Wanna be American, wanna be American. Волшебный край, где ты ни разу не был. Рай под звездно-полосатым небом. Там золотые горы ждут ковбоя. Тебе осталось сделать только... Сегодня целый день идет снег. Он падает, тихо кружась. Ты помнишь, тогда тоже все было засыпано снегом. Это был снег нашей встречи. Он лежал перед нами. Сейчас по улице. Очень ветрено. Снимать нереально, ребят. Очень сильный ветер. Снег метет. Вот. Машины уже все замело. Какие-то части паркинга уже почистила, проехала машина. Там мы пытались сделать с Димой снежную бабу, но дунул ветер, и она разломалась. Сейчас камера промокла моментально. Freestyler, rock the microphone, carry on with the freestyler. I got to throw on and go on, you know I got to flow on. Select us on your radio, play us, cause we're friendly for ozone. But that's not us, so hold on, tight as I rock the mic, right? Oh, excuse me, pardon, that's a synchronizer with the analyzer. Upcoming vibes the session, let there be a less impression. You carry protection, now will your heart go on like Celine Dion? Если давай снимай, это будет как менять. Ох, красота-то какая. Открыть ларек, Ну что, ребят, сегодня суббота, как бы вроде бы прошел наш ураган под названием Немо. Вот последствия. Засыпало все довольно неплохо. Для Америки это очень неплохо. Ларек закрыт. Ух! А где ты стоишь, бро? Вон, видишь, дворники торчат. А, это твоя, да, машина? Да. Ничего. Слушай, до июня еще далеко. Вот она. Давай, я попытаюсь туда пройти. На. Слушай, а тут тоже машина стоит? Ты куда? Там проверь, турбина есть, это точно наша? А вот рядом вообще хорошо стоит. Она живая. Все, добрались до машины, пошли домой. По-любому. Давай ладошкой, правильно.
Все для того, чтобы достать шапку. Так не замерз. Еще в магазине ее купить, Андрюш. Дешевле будет. Я провалился. Я снимаю. Ну все, откопал, поехали. Поэтому я тебе сказал прогреть машину. Ну что, выбирайся, Андрюш. Что, видишь что? Да. Я тут стою, позирую, блин. Брум-бум-бум-бум. 4×4. Я выбрался! Такого снегопада давно не помнят здешние места.